А вы знали, что будет, если смешать в блендере чашку ананаса, чашку предварительно замоченной овсянки, несколько листочков мяты, сок одного лимона и стакан воды? Все ингредиенты нужно измельчить в течение нескольких минут, и вы получите супернапиток. Этот напиток поможет вам похудеть, выведет токсины из организма, предотвратит запоры, ускорит метаболизм, уменьшит вздутие живота и отрегулирует уровень холестерина в крови. Если вам понравился этот рецепт, пожалуйста, оцените его от 1 до 10 в комментариях. А я желаю вам долгой и здоровой жизни. А больше полезных секретов и рецептов для крепкого здоровья найдешь в нашем блоге в Telegram. Чтобы присоединиться, просто нажмите на фото снизу, затем по ссылке в профиле. Заявки принимаются автоматически.